Ну, наверное. А, у нас а, а, масса аварийных ситуаций связана с тем, что люди просто ведут себя не по правилам дорожного движения, нарушая их там, где ну, нельзя. Нельзя там проезжать на красный свет, пересекать двойную и сплошную. Я сейчас не говорю о превышении скорости, мы этим где-то там грешим, если контролируем ситуацию. Нельзя садиться пьяным за рулем. Нельзя еще много. Вы создаете проблемы не только себе, вы лишаете жизни вокруг. Как это донести? Как донести людям, что не надо заниматься самолечением? У нас сейчас ограничивают, пытаются ограничить а, проблему, э, в смысле, проблему, рекламу лекарств. Говорят о том, что люди занимаются самолечением и гробят здоровье украинского народа. Они не занимаются самолечением не потому, что там они в рекламу видят. Ну, может быть, эта реклама каким-то образом влияет на это, но поверьте, что это не основная причина. Основная причина, что они не доверяют врачам, они не хотят идти в душные, необорудованные поликлиники, сидя в длинной очереди и рискуя заразиться тем, чем ты там и не болел или еще чем-то. Вот они тогда, они предпочитают, они идут по легкому пути, и идут в аптеке, но не реклама же в этом виновата, в данном случае, в лекарственных средств, а в том, что у нас плох, плохо налажен там процесс там с медициной. И так можно, ну, как бы выстраивать там долго, и говорить вообще в целом долго, но эта проблема... А она должна быть в... куча общественных проблем, социальных проблем, которые должны, если не быть решены, то хотя бы обозначены. Мы проводили, ну не мы проводили, э, исследовательские компании проводили, но по нашему запросу исследования по всей Украине, а какие социальные проблемы волнуют там украинский народ. На самом деле э, волнует украинский народ проблемы плохого материального там безработицы то есть вообще те общечеловеческие там моменты которые не решит никакая проблема называют там какие-то вещи вот то что мы сейчас обозначали там я не знаю там, а, там нехватку крови или переизбыток мусора там или там еще что то но вот как бы там совсем небольшой процент гораздо больше процент говорит там о неадекватных зарплатах, страшаться э, уходить страшаться возраста, страшаться там, пенсии, страшаться еще там каких-то, но ну, опять же вот связанное какой-то с безработицей. Это не решит вопрос социальной рекламы. Вот здесь как раз э, речь идет о скорее общей экономической там политической какой угодно ситуации. Но обратить внимание тех людей, которые думают про... справедливо думает про безработицу, про пенсии, про старость, на то, что, ну, как бы, не гадь тебе в этом жить, все-таки не занимайся там самолеч... самолечением, все-таки есть какие-то там специалисты, не занимайся, а, ну, как бы, не нарушай правила. Этим призвана социальная реклама в том числе. Теперь. Еще раз говорю, может быть не решить, но скорее как бы обозначить. Кто должен этим заниматься? Да все. Кто донор этих сообщений? Акцептор, все общества, а кто доноры? Доноры и государственные структуры, имеющие свою там прописанную государственную политику с обозначением социальных проблем каждого ведомства это может быть какие-то свои, наверное хорошо иметь общую государственную программу социальную какую-то с выставленными приоритетами, согласно этим приоритетам, наверное было бы правильнее распределять бюджеты, чтобы не если они есть у государства я имею в виду, чтобы не было, что каждое ведомство тянет на себя и мы не понимаем, что важнее сообщить людям, что Крым там с все-таки здравница, а не Египет. Или еще, или там вот, не знаю, там э, одинокие э, старики или дети на улицах. То есть вот что важнее для государства? Ну, хотелось бы иметь какие-то такие вот приоритеты в государстве. А, безусловно, есть социальная программа социальной ответственности бизнеса, и Киевстар заботится о э, безопасности детей в интернете, кто-то там занимается, выбирает для себя иные проблемы и э, пытается этим решить, показав свою, ну, в общем-то, как бизнес, социальную, ответственность. ответственность. Безусловно, э, являются общественные различные фонды, организации, то есть все, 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 и но к ним как раз к бизнесовым структурам, так и к общественным фондам меньше всего, ну не знаю, там вопросов в приоритетах. Ну, наверное, если есть какая-то ассоциация, которая продает коммерческая ассоциация, продает там детские кресла, и она там заказывает автомобильные, и она заказывает социальную рекламу, она действительно социальная о безопасности детей там скажем в общественном транспорте то вряд ли мы этим ассоциации производителей или там торгов... торговцев этими креслами можем сказать о том что давайте еще позаботимся там о ну, какой-то другой там скажем о, о безопасности о... поведения в лесу там о пожарах наверное там пожарники там или министерство экологии как в прошлом году или позапрошлом должны заниматься э, вопросами ну как бы экологическими э, это ассоциация там своими вопросами но государству такие вопросы есть каково наше государство в плане социальной рекламы на мой взгляд никакое. И попытки, то есть разговоры, это вот на 1812 круглый стол, на котором я присутствую, говорим мы одни и те же слова, и никаким образом ситуация не сдвигается.